जय राधा माधवा जय कुंज बिहारी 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 जय गोपी जनवा जय गिरिवराधारी जय गिरिवराधारी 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 यशोदनन्दना जय व्रज जनराजना यशोदनन्दना जय व्रज जनराजना यशोदनन्दना जय व्रज जनराजना यशोदनन्दना जय व्रज जनराजना यमुना तीरवनचारी जय कुंज बिहारी यमुना तीरवनचारी जय कुंज बिहारी जय राधा माधवा जय कुंज बिहारी जय राधा माधवा जय कुंज बिहारी जय गोपी जनवा जय गिरिवराधारी जय गिरिवराधारी जय गोपी जनवा जय गिरिवराधारी जय गिरिवराधारी
Yashoda Nandana Jaya Vraja Jana Ranjana Yashoda Nandana Jaya Vraja Jana Yashoda Nandana Jaya Vraja Jana Ranjana Yashoda Nandana Jaya Vraja Jana Ranjana Yamuna Tiravana Shari Jaya Kunja Bihari Yamuna Tiravana Chari Jaya Kunja Bihari Jai Radha Madhava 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 Jaya Kunja Bihari Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna,
Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, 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 Hare Hare. Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama. Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna, Hare Rama, Rama, Jaya Nitai Gora Chandra, Tai Gora Chandra, Tai Gora Chandra, Jaya Nitai Gora Chandra. Jaya Jagannath Swami Jai Jagannath Jaya Baladeva Jaya Subhadra Jagannath Jaya Jagannath Jaya Jagannath Swami Jai Jagannath Jai Baladeva Jaya Subhadra Jagannath Prabhupada, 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 Jaya Shiva Prabhupada, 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 Jaya Shiva Prabhupada. Shri Shintai Gaura Chandra Ki Jaya, Shri Jagannath Balade Subhadra Ki Jaya. Харе Кришна, преданные. Продолжаем читать Шримад Бхагаватам.
Ом намо Бхагавате Васудевая. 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 Итак, сегодня у нас шестая песня, 16 глава, называется «Читракету удостаивается встречи с Господом», текст 11. На доске, да? О, спасибо. Наддата атмахи гунам. Наддата атмахи гунам. Надошим на криябхалам. Надошим на криябхалам. Удасинават асинах. Удасинават асинах. Паравара дрик ишварах. Паравара дрик ишварах. Наддата атмахи гунам. Надошим на криябхалам. Удасинават асинах. Паравара дрик ишварах. Дословный перевод. На аддате не принимает. Атма Верховный Господь. Хи конечно. Гунам счастье. На не. Дошам несчастье. На не. Криябхалам плоды любой кармической деятельности. Удасина ват подобно безупречному человеку. Асинах восседающий в самом сердце. Пара аварадрик видящий причину и следствие. Ишварах Верховный Господь. Литературный перевод текста. Источник всех причин и следствий Верховный Господь Атма не ведает ни радости, ни горя, порожденных материальной деятельностью. Господу нет нужды воплощаться в материальном теле, и потому он всегда беспристрастен. Те же качества, пусть и в ничтожной степени, свойственны и живым существам, неотъемлемым частицам Господа. Поэтому нет смысла предаваться скорби. Давайте вместе повторим стих, да? По частям. Верховный Господь Атма, источник всех причин и следствий, не ведает ни радости, ни горя, порожденных материальной деятельностью.
Господу нет нужды воплощаться в материальном теле. И потому он всегда беспристрастен. Те же качества, пусть и в ничтожной степени, свойственны и живым существам, неотъемлемым частицам Господа. Поэтому нет смысла предаваться скорби. Отложился немножко смысл? Да. Не? Да? А можете своими словами пересказать стих? Если отложился. Своими словами. Кто-то может своими словами? Нет? Гунагаран Прабху, что запомнилось из стиха? Ага. Ага. Угу. Спасибо большое. Может, еще раз повторим стих, чтобы понимать, о чем стих? Шаду Кумар Прабху, можете своими словами? Спасибо большое. Давайте еще раз по частям повторим, чтобы, ну, потому что когда мы читаем комментарий, мы, ну, комментарий, это что значит комментарий? Комментарий это значит объяснение стиха, вот, но когда мы не понимаем, ну, как бы, в общем даже о чем стих, то, естественно, мы не поймем, что там объясняется, да? Вот, давайте еще раз по частям повторим. Верховный Господь Атма, источник всех причин и следствий, не ведает ни радости, ни горя, порожденных материальной деятельностью. Господу нет нужды воплощаться в материальном теле, и потому Он всегда беспристрастен. Те же качества, пусть и в ничтожной степени, свойственны и живым существам, неотъемлемым частицам Господа. Поэтому нет смысла предаваться скорби. Яснее стал стих или... Окей. Кому не яснее, сейчас будет объяснение стиха. Прабхупада сейчас будет простым языком объяснять. Комментарий о Божественной милости Абхай Чаранаравинды Бхакти Данте Свами Шрилы Прабхупады. У обусловленной души всегда есть друзья и враги. Кроме того, она чувствительна к хорошим и плохим жизненным обстоятельствам. Хорошо и плохо, двойственность, да? Однако Верховный Господь всегда трансцендентен. Будучи Ишварой, Верховным Владыкой, Он не подвержен двойственности. Поэтому можно сказать, что присутствие в сердце каждого, Он действует как беспристрастный наблюдатель мотивов и последствий наших благочестивых и греховных поступков. А здесь следует отметить, что слово «удасина» – «беспристрастный» вовсе не означает «бездеятельный». Оно лишь указывает на то, что лично на Господа никак не влияет происходящее в этом мире. Например, судья во время судебного разбирательства, не принимая сторону истца или ответчика, тем не менее выносит свое решение на основании закона. Обрести такое же безучастное и беспристрастное отношение к материальной деятельности – можно только найдя прибежище у лотосных стоп Верховной Беспристрастной Личности. Разумеется, Махараджи Читракету было не так-то просто безучастно относиться к смерти собственного сына. Тем не менее, поскольку все находится в руках Господа, лучше всего просто положиться на Его волю и продолжать выполнять свой долг в преданном служении Ему.
Надо невозмутимо переносить различные проявления двойственности при любых обстоятельствах. В Бхагавад-гите 2.47 говорится: «Кармани вадхи карасте мабхалы шукадачана макар мабхала хетурбхур мате санго ства кармани». Ты можешь выполнять предписанные тебе обязанности, но у тебя нет права наслаждаться плодами своего труда. Никогда не считай, что результаты твоих действий зависят от тебя, но при этом и не отказывайся от выполнения своих обязанностей. Следует выполнять свои обязанности в преданном служении, а результаты наших усилий следует оставить на усмотрение Верховной Личности Бога. Конец комментария. Надата атмахигунам, надошим на криябхалам, удасинават асинах, параварадрик ишварах. Источник всех причин и следствий Верховный Господь Атма не ведает ни радости, ни горя, порожденных материальной деятельностью. Господу нет нужды воплощаться в материальном теле, и потому Он всегда беспристрастен. Те же качества, пусть и в ничтожной степени, свойственны и живым существам, неотъемлемым частицам Господа. Поэтому нет смысла предаваться скорби. О, магьяна тимирандасья, гьянанджана шалакая, чакшурунмитам яна, тасмайши гурве намага, шичитанья манобиштам, стапитам ена бутари, сваям рупа кадамахьям, тадатисва падандикам. Хе Кришна Каруна Синду Динабанту Джагатпате Гопиша Гопика Канта Радха Канта Намастуте Тапта Канчана Гуранги Радхе Вриндаванешвари Ришабхану Суте Деви Пранамами Хари Прие Панча Калпа Трубьяща Крипа Синхабьевача Патитанам Паванебьо Вайшнавабьо Намо Намага. Джай Шри Кришна Чайтанья Прабху Нитьянанда Шри Адвайта Гададхара Шивасади Гоура Бхактавринда. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Нама Ом Вишнупадая Кришна Приштая Бутали Шримати Бхактивиданта Свамин Итинамине Намасте Сарасвати Деви Гауравани Причарине Нирешеша Шуньявади Паштятьяде Шатарине. Харе Кришна преданные. Вот такой вот интересный стих, и сразу даже не поймешь о чем. Вот. Если прибегнуть к оригинальному стиху на английском, там достаточно проще. Сам английский мы знаем, да, он более простой язык, такой, как это сказать, практичный, да, то есть там определенный порядок слов, то есть главное говорится в начале. Например, здесь говорится про Верховного Господа, и английский перевод, он с этого и начинается. Верховный Господь Атма, являющийся источником всех причин и следствий, не ведает ни радости, ни горя, рожденных от материальной деятельности. Вот. Но в русском мы можем варьировать, да? Можем Господа в конце поставить, и смысл не изменится. Вот. И даже если брать сам стих на санскрите, всего 13 слов в стихе, представляете, 13 слов. Вот, а на русском получается больше, чем в два раза. Вот. И некоторых слов, в принципе, на санскрите здесь даже не упоминается. То есть, ну, можно просто по смыслу как-то это передать, саму идею, да, стиха. Вот. Но нету слов на санскрите, которые отображает эту идею. Ну, к примеру, сравнение Господа с душой. Да? На санскрите здесь не упоминаются такие слова. Просто по контексту можно догадаться. И даже если просто сам санскрит читать, да,
то ну, вполне можно отнести этот стих к описанию ну, души, что до этого и приводилось, да, описание качеств души было приведено. Ну, к примеру, слово «атма». Что значит «атма»? Для нас, ну, в принципе, украиноязычных преданных, даже это слово, оно понятно, что значит. Любой скажет, что значит «атма», да? Вот «атма», ну, что значит «атма», кто скажет? Душа. Душа, тело, ум, да. Да, спасибо большое. Да, ну, на самом деле так и есть. Вот. А парам атма, что это значит? Парам это значит верховная, да, верховная душа. Но здесь определяется слово атма в значении, ну, как бы верховной души. То есть оно относится к Богу. Вот. И так же само Ишвара. То есть Ишвара мы, ну, каждый из нас Ишвара, да, ну, то есть в материальном мире. Вот. А Верховный Господь, Он тоже парам Ишвара. Вот. Но здесь Ишвара слово относится к Господу. То есть, ну, как бы просто изучая санскрит без милости Гуру Парампары, без Шрилы Прабхупады, ну, как бы толку никакого не будет. Вот. И для того, чтобы понять этот стих, суть этого стиха, нужно его рассматривать в контексте. Вот. В принципе, общий контекст истории нам уже известен практически на каждой лекции. Вчера Падакамова Прабху даже историю Вритрасуры затрагивал, да, как бы, то есть, и он говорил о том, что это самая большая история в Бхагаватам. Вот. И, но в данном случае мы можем рассмотреть именно не в контексте всей истории, а в контексте того, кто это, ну, кто это произносит, чьи это слова, кто это говорит, кто может сказать? Атма. А что за атма? Да, спасибо большое. Да. То есть это говорит ребенок, которого оживили, то есть сын Читракету, да? Вот, то есть непосредственно, если перечитывать эти стихи, ну, с самого начала главы, да, то есть там объясняется, ну, как эти слова, они как говорятся с позиции чистой души, да, то есть не просто с позиции ребенка, а с позиции самой души, которая вернулась в это тело и говорит, что у меня было там множество отцов и матерей, ну и так далее, то есть и описывает природу души, да, то есть вот, и, ну, если нам применять этот стих к самим себе, то это будет очень сложно сделать. Вот, в принципе, ну ладно, об этом дальше скажем. Вот, для нас просто это показательно, да, что это знание, оно, ну, дается не просто самоосознавшими мудрецами, там, людьми или даже самим Господом. То есть знание о душе дает кто? Дает сама душа, то есть она объясняет как бы, ну, свое положение, да. И просто благодаря этому мы можем увидеть, насколько точно описание положения души. Вот, и до этого описывалось это положение души, его качество, его природа. Вот, но здесь интересный стих, он описывает, как мы уже упоминали, слова сравнения нету в самом стихе на санскрите, но тем не менее этот стих он описывает сравнение Господа и души. Конкретно выделяются качества Господа, которыми обладает также живое существо, но в незначительной степени. Кто запомнил, какие это качества? Беспристрастный. Да, спасибо большое. Беспристрастен. Интересно, что в оригинале, на английском, да, это слово, оно переводится как безучастный также, то есть синоним, да. Хотя слова синонимы, но в принципе немножко разный оттенок смысла, да. То есть беспристрастен, это, ну, обычно беспристрастен кому-то, да, то есть это уже отношение к кому-то, то есть непосредственно личности. То есть личность относится к кому-то беспристрастно. Вот. А безучастен это, ну, больше как
ну, просто положение самого живого существа, да, что он как бы ни в чем не участвует. То есть более такая как пассивность, да, отражается в слове. Вот. Верховный Господь, Он беспристрастен или безучастный? И точно так же живые существа, они тоже безучастны или беспристрастны. Вот. Но из-за того, что мы являемся маленькими частичками, обладающими теми же качествами, да, то мы безучастны лишь в какой-то степени, да, то есть татастха шакти. Мы безучастны до тех пор, пока на нас не влияет материальная энергия. Когда материальная энергия на нас начинает влиять, то мы уже не можем быть безучастными. Да, спасибо. И еще какое качество здесь перечисляется Господа? Никого нет телефонов, да, никто не следит. Да, первое, что упоминается, это то, что он не испытывает счастья или горя. Вот на санскрите слово гуна, то есть не сукхам и духам, а гуна и доша, то есть что отражает материальную природу счастья и горя, да, то есть, потому что, ну, в духовном мире тоже есть счастье и тоже есть горе. Вот, но горе, поскольку, ну, духовный мир, он абсолютен, да, то даже горе, оно приносит огромную радость, счастье. И на этом контрасте в духовном мире счастья и горя живое существо увеличивает свою ананду или блаженство. Да? Ну, как классический пример, это с гопи. Да? То есть, казалось бы, разлука доставляла им огромное страдание. То есть, они говорили, даже там проклинали Брахму за то, что им приходилось моргать, когда они могли видеть Господа. Вот, то есть имеет абсолютную природу. Но в материальном мире мы знаем, да, что радость, она, сама радость, да, счастье, она имеет природу страданий. Да, то есть недавно тоже на лекции приводили пример. Шинтай Гаурачандра Киджай, Шиджаганат Бладей Субадра Киджай. Тоже приводили пример, это Рамарупа Прабху приводил, история. Ну, можно любую, в принципе, историю привести, но сама природа счастья в материальном мире, да, это когда ты, ну, очень сильно от чего-то страдаешь, а потом избавляешься от причины этого страдания, и у тебя такое ощущение, что ты, ну, как бы у тебя все очень хорошо, ты счастлив. Вот. И опять же, живое существо, душа, да, оно тоже имеет эту, ну, природу ананды, да, блаженства. Вот. Но из-за того, что мы покрываемся гунами материальной природы, то иногда мы можем, когда есть этот контакт, связь с Господом, мы можем чувствовать это счастье духовное, трансцендентное. Да. Вот. Но иногда, покрывая гуны природы, они могут даже нас ввести в заблуждение, что мы счастливы, хотя, ну, природа этого счастья может быть, то есть, временно, да. И, ну, цель нашей практики заключается в том, чтобы избавиться от этой причины влияния на нас гун материальной природы или материальной энергии, да. И в чем причина влияния на нас материальной энергии? Как от нее можно избавиться? Тело. Поменять тело. Спасибо большое. Материальное тело поменять, да? А, материальное тело на духовное. Все, я понял, думал, на другое тело просто. А, да, материальное тело на духовное. Да, хорошо, а как это сделать можно? А? С помощью практики. Да, спасибо. То есть это называется крипа-ситхи. Да? А в связи с этим есть даже история, я ее сразу расскажу, чтобы не забыть. Преданный был, он потом саньяси стал в нашем движении и уже оставил этот мир. Ганешьям Прабху. Знает, кто это, да?
Это Бхактитирха с вами Махарадж впоследствии стал. Но как только он получил посвящение, ну, духовное имя Ганешьямпрабху, он, Шрила Прабхупада написал ему письмо. То есть мы знаем, что согласно ведическим писаниям, сначала, вот вы как говорите, нужна практика садхана, да, и когда человек строго следует садхане, там каждый день на Мангаларати, каждый день 16 кругов, с утра до работы, там, то есть выполняет строго свои обеты, ну, предписания религиозные, вот, то в следующей жизни он получает возможность родиться, ну, в дхаме, во врадже. Вот, и там уже, ну, как практикуют рага бхакти, и это получается второе рождение, третье рождение, это джива, она появляется в лилах Господа, тоже во врадже, но уже непосредственно в лилах Господа. Ну и, соответственно, четвертое рождение, вот как вы говорите, это, ну, уже духовное тело, да? Ну, то есть это естественное, как бы, как восстановление своих взаимоотношений с Господом. Четыре стадии должно быть, четыре жизни. Вот, но когда Ганешьямпрабху в будущем Бхактитирха с вами получил посвящение, Шрила Прабхупада написал ему письмо, ответ на его вопросы. Он написал, что все то же самое, он говорит, строго следуй регулирующим принципам, повторяй 16 кругов ежедневно, внимательно, ну, следуй храмовой садхане, распорядку, принципам нашего движения, принимай, ну, руководство местное. Вот, и тогда уже в этой жизни, он сказал, ты вернешься в духовный мир. Да. То есть это милость Шрилы Прабхупады, что мы можем, казалось бы, просто выполнять свои обязанности в этой жизни, да, но тем не менее мы сразу получаем результат за четыре жизни. Да. Это милость Шрилы Прабхупады. Вот. И каждый имеет эту возможность. Вот. И конечно, у нас должно быть еще желание удовлетворить Шрилу Прабхупаду, помимо этого, да, не просто внешнее строгое следование, вот, и при этом какие-то свои привязанности сохранять можем, да, то есть привязанности они могут быть, но мы должны стараться прилагать усилия к тому, чтобы порадовать Шрилу Прабхупаду, вот, ну, и мы знаем, чем его можно порадовать, то есть Шрила Прабхупада всегда был рад, ну, в первую очередь тем, что преданные не сами счастливы, да, сами вдохновлены, вот, и также тем, что они делятся этим вдохновением и счастьем с окружающими, да. Вот, и Шрила Прабхупада часто говорил, что сознание Кришны блаженно, когда оно распространяется. То есть Шрила Прабхупада, он даже в самом начале, когда еще преданные, они не были такими окрепшими в духовной жизни, он их вдохновлял на проповедь, вдохновлял делиться. Почему? Потому что проповедь – это естественный стимул для того, чтобы, ну, самому соответствовать, да, тому, о чем ты говоришь. Вот. И, ну, как уже говорили, да, в лекции, что проповедь подразумевает в первую очередь самообучение. То есть в первую очередь то, когда мы пытаемся этим поделиться, мы в первую очередь проповедуем своему уму. Вот. Поэтому это как практика садханы, это очень неотъемлемая составляющая жизни каждого преданного. И также очень хороший рычаг, инструмент, благодаря которому наше духовное развитие, оно может быть таким стремительным. Вот если регулярно участвовать в проповеднической деятельности. Сейчас у нас на носу у всех, на носу у нас марафон Шрилы Прабхупады. Можно уже готовиться, настраиваться на эту деятельность. И, ну, вот старшие преданные руководства нашей ятры, они говорят также о том, что, ну, марафон, проповедь, это, то есть есть как линия фронта, передовая, да, но есть также и те, кто помогают тем, кто проповедует, то есть просто приходя во время марафона, участвуя в деятельности храма, моя здесь пол, это тоже будет являться проповедью, санкиртаной,
И плоды тех, кто будет заниматься этой деятельностью, они будут такие же самые, как плоды тех, кто выходит и по 3 часа на улице в декабре, каждый день поет, или каждый день выходит и распространяет книги и поет. И что нужно в нашем случае практиковать, да, когда Господь Кришна рассказывает эту духовную науку, духовное знание Удаве, он раскрывает более, все то же самое знание дает, что и Арджуне, но передает более такие сокровенные вещи, более глубокие. Вот, и в частности, Господь Кришна говорит о том, как выйти из-под влияния материальной энергии. В самом начале Кришна говорит Удаве, что живое существо, оно не подвластно влиянию материальной энергии. Вот. Но материальная энергия действует на разум живого существа. И далее, уже в следующей главе, Кришна объясняет, что есть 4 состояния разума. 4 состояния. Кто может вспомнить какие-то состояния? Первое – это свапна. 4 – санскрит. Не запоминал? То есть это сон, глубокий сон, сон со сновидениями. Это 2 состояния. Свапна – сон, глубокий сон со сновидениями. И также состояние бодрствования. Это 3 состояния сознания. Вот. И, ну, естественным образом, когда человек он находится в таком состоянии сознания, то материальная энергия, гуны материальной природы, они влияют. Вот. И единственный выход из такого состояния, то есть Кришна, может показаться, что Кришна он объясняет материальное знание. Да? Почему? Потому что это знание о материальной энергии, оно же материальное, правильно? Или трансцендентное, как вы думаете? Почему трансцендентное? Да, все энергии, понятно, относятся к Кришне, но это низшая энергия, она по определению материальная. Поэтому знание о ней, оно материально. Но почему оно становится трансцендентным, когда Кришна об этом говорит? Потому что Кришна объясняет, как выйти из-под ее влияния. Поэтому это знание является трансцендентным. И существует также 4-е состояние разума, да? Это турья, оно на санскрите звучит. Это непосредственно как осознание Верховной Личности Бога. Здесь Шрила Прабхупада интересно в комментарии одним предложением. Шрила Прабхупада объясняет, как достичь этого состояния, чтобы быть неподвластным гунам материальной природы. Естественно, Кришна он говорит, что сразу этого состояния, Удаве он это объясняет, сразу этого состояния не достичь. То есть в таком положении живое существо, здесь вот тоже говорится в пословном переводе, пара аварадрик, то есть то, что оно, живое существо, оно созерцает и может делать выбор. Вот. И поэтому в таком состоянии задача живого существа в том, чтобы выбирать из 3 качеств материальной природы, выбирать самое высшее, для того, чтобы впоследствии также и избавиться от него и достичь этого 4-го состояния турья. Вот, Шрила Прабхупада здесь объясняет, как достичь этого 4-го состояния. Кто-то запомнил, может быть, с комментария? Есть 3, то есть материальная энергия не влияет на душу, влияет на разум. И разум может быть в 4 состояниях. Сон со сновидениями, глубокий сон, бодрствование. И 4-е состояние турья, то есть осознание Господа. Сосредоточенность на Господе. Ага.
На Господа не действует материальная природа. И так как мы его частички, да, то на нас тоже не действует это. Если мы осознаем это, что мы его частички, то можем достичь такого состояния. Да, спасибо большое. И здесь Шрила Прабхупада в комментарии говорит, обрести такое же безучастное, беспристрастное отношение к материальной деятельности можно, только найдя прибежище у лотосных стоп Верховной Беспристрастной Личности. И Господь Кришна, Он Удаве объясняет, каким образом это сделать. То есть Господь Кришна говорит о том, что есть определенная практика, которая заключается в том, что мы должны свое сознание полностью сосредоточить на Господе. То есть наше сознание, оно должно слиться с сверхсознанием. Вот, и тогда мы достигаем этого четвертого состояния Турии. Вот я на этом остановлюсь. Может, еще хотелось время оставить. Какой-то вопрос или дополнение? Да. Текст был, как вы его несколько раз на нем акцентировали внимание, на том, что речь идет о беспристрастности Господа, что Он беспристрастен и ничего не ожидает. Но с другой стороны, вот мы как бы мы совершаем какую-то определенную деятельность в этом мире, которую мы называем духовной практикой. И если рассматривать беспристрастность как таковую, это закон, вот было в комментарии Шрилы Прабхупады, указывалось на то, что это как закон, то есть он как исполнительный орган, то есть что беспристрастность это как вот закон. Но с другой стороны, мы хотим, чтобы Господь, Он проявлял свою личностную природу, личные отношения. И вот вопрос заключается в том, что мы... зачем Господу необходимо, чтобы мы делали что-то, если Он абсолютно от этого независим и беспристрастен? Можно коротко и по сути? Коротко по сути, зачем Господу, чтобы мы выполняли те предписания, которые Он нам дает? То есть зачем Ему это? Зачем Ему, вот Он говорит нам что-то, чтобы мы что-то делали, но если Он от этого не зависит, то зачем Ему это? Зачем Он этого хочет? Я попробую повторить вопрос. Господь беспристрастен, но тем не менее Господь хочет, чтобы мы что-то делали для того, чтобы восстановить свои отношения с Ним. Да? В чем же Его беспристрастность? Правильно? Если можно, уточняющий момент. Вот был просто вопрос с Индрой, что когда Кришна, Он объяснял своему отцу, говорит, послушай, отец, говорит, если Индра, он зависит от поклонений, то какой же он верховный Господь? То есть он же не верховный тогда, если он зависит от наших поклонений, если мы ему должны что-то подносить, и при этом он от них зависит, то есть он ждет, зависит от нас, то есть получается ему не нужны, то тогда какой же он верховный? Он тогда не верховный, значит он от чего-то зависит тогда получается так. Вот. Но мы знаем, что верховный Господь, он не зависит, вот. И вот, хотелось бы от вас услышать о бхакти, и вот зачем тогда вот эти вот, зачем поклонение Господу, если Он независим? Вот в этом вопрос. Вопрос в том... Поняли вопрос, да? Может, ответите? Прабхупада, он объясняет этот вопрос, ответ дает такой, что это не ему нужно, это нам нужно. Не, ответ понятен. Ответ-то понятен. Вот. И мы знаем, мы это практикуем, но просто хочется это понимание углубить, потому что этот вопрос можно ответить по-разному. Да, Господь наслаждается. У него его наслаждают разные сладкие преданные. Но они хотят его еще больше наслаждать. Поэтому они едут на выездную санкиртану и собирают цветы в других районах с другими ароматами. И Шримати Радхарани говорит, вот Мадхукари, он лучше, чем я, поэтому прими его, чтобы порадовать Господа, она это делает. Вот. А он счастлив. А зачем нам выполнять все обязанности? Для того, чтобы очистить свои чувства.
И чистыми чувствами, потом уже, когда я уже десяток лет выйду на алтарь, не так говорю, Чандра, это уже очищу чувства, я там уже почувствую что-то, по милости преданных, духовного учителя, и уже много имен святых повторю внимательно, со вкусом, я осознаю, что я слуга слуги, тогда я займу положение жителя духовного мира, и Господь увидит, да, он готов. А пока я не готов, пока еще плохо пахну, не готово еще. Надо помыться, отмыться, очиститься. Ну, такое. Кажется, то есть это нам нужно. Не ему нужно, а нам нужно. Вот эта практика, она нам нужна. Он бы мог в любой момент вот так забрать нас. Ну, что ж мы будем там воздух портить просто? У меня такое ощущение, что у Мадхукари Прабу есть ответ, и он хочет его услышать. Ну, насколько я понимаю, что вот это вот беспристрастие, которое тут описывается, ну, это просто описывается, какой Господь, да, что вот есть такая личность, и что он как бы удовлетворен. Но это описание, когда у нас нету отношения с Господом. Просто мы как бы знаем, что он такой классный, как бы, что он на нас не обижается, так сказать, ко всем хорошо относится. Но это еще как бы описание, они такие на расстоянии. То есть, а вот когда у нас появляются уже личностные отношения с Господом, то это уже другое дело. Он становится пристрастным, ему интересно, как мы что делаем. Он это оценивает, ему что-то нравится, что-то не нравится. То есть это, ну, вот такие мысли. Спасибо, спасибо. Просто интересно, что Падакамала Прабху вчера говорил о том, что, ну, напоминал о этой лилии, когда он убегал от матушки Ишоды, и он ее реально боялся. То есть, ну, вот, интересный момент. Просто... Ну, по одному можно? Мне хотелось услышать просто, что Господь меня любит. Вот. Я поэтому задал этот вопрос. Ну, я сразу понял, что вы хотите услышать. Вы сказали, слиться нужно, да, с Господом. Что это значит слиться? Ну, в конце лекции вы сказали, в последнем предложении. Ага. Да, спасибо за вопрос. Это Господь Кришна в 11 песне, глава 14, объясняет Удаве практику достижения вот этого четвертого состояния Тури, да, и Кришна там буквально говорит, что живые существа должны, ну, воссоединить свое сознание со мной. Ну, благодаря глубокой сосредоточенности на мне. То есть я должен хотеть с утра до вечера вот, стараться сосредоточенно думать о Господе. Да, или как? Ну да, очень хочется вот, поспекулировать на эту тему. Вот. И, но интересно, что не приводится на эту тему комментарий ачарьев. И Кришна, он тоже практику эту детально не описывает. Вот. Просто могу своим пониманием поделиться, что в наши время, да, Господь, он очень проявлен, ну, через Святое Имя, да, в особенности, когда преданные, Его преданные, они собираются вместе и вместе воспевают, да, Господь очень этим доволен, и Он проявляется, вот, и когда мы прилагаем усилия к тому, чтобы все свое сознание сосредоточить на воспевании, на Святом Имени, осознавая то, что это Святое Имя, оно не отлично от самого Господа. Вот, тогда в этот момент, когда мы находимся в таком состоянии, то мы поднимаемся над влиянием материальной энергии. Я слышал такой ответ в Бхагаватам, там объясняется, что, не помню стихи, там говорится, что и Наратамдас Такур тоже, мы каждое утро поем об этом, что мы хотим, чтобы наши желания, вернее, твои желания стали нашими.
Мы просим духовного учителя, чтобы твои желания стали нашими. Мы просим Господа, я хочу, чтобы твои желания стали моими. Вот так объясняется слиться с Богом. Синхронизация называется. Синхронизация. Ну, такой ответ я слышал. А еще вы говорили, что цель нашей практики – это избавиться от влияния гун материальной природы. Я хотел понять, действительно ли это цель нашей практики, или это на каком-то этапе нужно сделать. Вот так прозвучало просто, что цель нашей практики – избавиться от влияния гун материальной природы. Ну, вы говорите, что слышали, что цель практики другая. Какая? Цель нашей практики – избавиться от влияния трех гун материальной природы. Ну, так вы в лекции сказали. Я подумал, действительно ли цель нашей практики – избавиться от трех гун, или у нас, или это какой-то, на каком-то этапе как бы наша цель, подцель. Ну, я слышал, что цель нашей практики в другом немножко. Поэтому я уточняю просто, как бы это… Может, вы что-то имели в виду другое, поэтому я уточняю. Ну, очень просто. Это то, что говорит, просто повторил, то, что говорит Господь Кришна Удаве в 11-й песне, что когда живое существо находится под влиянием материальной энергии, оно должно выбирать высшую из гуну благости. Затем, утвердившись в этой гуне благости, живое существо должно откинуть эту гуну благости и там написано тоже сатва трансцендентная, то есть находиться под влиянием трансцендентной гуны благости, то есть духовной энергии. И самым образом, когда мы избавляемся из-под влияния материальной энергии и находимся, то есть предаемся Господу, находимся во взаимоотношениях с Ним, то находимся под влиянием духовной энергии. Да. Правильно ли я вас понял? Вот Мукунда Гуранг Прабху задал вопрос, то есть последняя ли это цель. И я так понял, что то есть, не пройдя вот этот определенный этап, о котором вы сказали, невозможно пройти дальше, потому что, видимо, если мы будем считать какую-то цель, нашу конечную цель, находясь в гунах, то мы просто будем себе додумывать, выдумывать, что мы ее уже достигли или вот-вот достигли. Вот. Но если мы прошли, уже освободились от влияния гун посредством преданного служения, то есть они на нас не влияют, то мы тогда уже не выдумываем, получается, уже находясь на сатве, и можем перейти в последнюю, как вы сказали, более высокую, да, стадию. Ну, в общем, я как-то так понял, что если мы не проходим вот этот этап, то получается мы не дойдем до конечной цели. То есть на данном этапе наша задача, вот так как вот Удаве было сказано Кришной. Правильно я понял? Правильно Мукунда понял? Я так понял, что если мы, например, с преданными общаемся, да, то у преданных конечная цель Кришна Према Бхакти. И как бы если мы не видим конечную цель, то у нас цель просто преодолеть влияние гун материальной природы, то куда, а зачем? Наша конечная цель, преодолели, и что? Не страдаем. А в чем же высшая цель? Это промежуточная цель, так как вы сказали, это промежуточная цель. Но если мы не знаем высшей цели, то какой смысл тогда? Достигли этой цели, не страдаем, живем все безбедно, счастливо в материальном мире. Вот, высшая цель, она в том, чтобы восстановить вечные отношения с Кришной. Вот это я хотел уточнить. То есть, что вы имели в виду? Это промежуточная цель, это какая-то первая цель? У меня просто предположение, это как бы вопросы, дополнение. Можно предположить, что выход из влияния гун материальной природы – это побочный эффект. То есть, наша цель – это там дасья, да, как вот Вриндаване Прабху сказал на прошлой неделе, на Бхагаватам, классно, так что дасья – это наша сваруба. То есть, можно предположить, что наша цель – это
Кришна Прама Бхакти, а как бы то, что там джива выходит под влияние материальной природы, это побочный эффект просто. То есть это не цель, это как бы это то, что достигается посредством преданного служения. То есть можно такое утверждение? Для того, что вы сказали, когда мы предаемся, то все лишнее отлипает. То есть тут в самом стихе, что мы принимаем прибежище у лотосных стоп. И вот как материальная энергия превращается в духовную, то что мы принимаем прибежище у лотосных стоп и действуем под его руководством. И все как бы энергии начинают нам помогать. Удивительно. Спасибо большое. Рассмотрите, пробую. Я поражаюсь тому, как вы смогли, ну, как бы вдохновить, разбудить, пробудить интеллект во всех слушателях, и они все начали так активно. Спасибо вам большое, этот талант. Спасибо наверное. Вам. И хотел... Шрила Кумар Прабху.